Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same. Привет, песеры, с вами Морж. 27 октября у нас на календаре, все ближе и ближе ноябрь с глобальным обновлением. Но у нас сегодня новые эпики, команда недели и внезапно очень даже интересный пак. Интересный не по игрокам, а интересный по концепту, который этот пак, собственно, несет. Конечно, у нас сегодня обновилось соревнование тура, итальянская лига, обязательно проходим и получаем бесплатную крутку команды недели. Также сегодня обновилась AFC Лига Чемпионов. Ну, если вам нужно 5 двухзвездочных игроков, то тоже можете все это дело проходить. Лучший игрок там в паке это Иньеста, но его еще надо поймать. Как вы понимаете, Иньеста, который играет сейчас, то есть очень-очень старенький и со слабенькой прокачкой. Тур я уже, естественно, прошел, забираем бесплатную попытку на команду недели и, собственно, все это дело мы сейчас будем открывать. Напоминаю, нужен донат с российских карт на Android на мобилочку, мне в личку в Telegram, с этим разберемся. Итак, пак... Дня мертвых нам, конечно же, мексиканского завезли. Да, тут игроки не особо хороши, хотя я думаю, некоторые люди пойдут за Дани Алвесом, который сейчас играет у нас в Пумах, если я не ошибаюсь. Чем интересен этот концепт, ребят? 5 лет PES вообще просто ложил хрен на какие-либо праздники. Кроме лунного Нового года мы не праздновали, в принципе, ничего. И в игре не происходило ничего. А тут мексиканский праздник, который не особо популярен в мире, и к нему выпускают карточки. Если PES становится на путь, что под другие праздники будут тоже карточки выпускаться, это здорово. Но на самом деле я бы сейчас карточки под Хэллоуин выпускал, как бы нам это немножечко ближе, хотя тоже праздник не совсем наш. Конечно же, нам дают эпиков Милана на данный момент. Неста просто дичайше вкусный у нас по статам. Ловить мы это все дело будем завтра. Единственное, меня смущает, что у него не слишком большая агрессия. Кроме него есть Деда и Инзаги, тоже, я думаю, парни вполне себе интересны. Ну и команда недели. Вот такие 11 игроков нам представила Konami. Что здесь хорошего, что здесь интересного и что здесь нужного? Дембеле получает у нас позицию правой нападающей, вообще он у нас как бы левый. Стили все по 90, рейтинг 95. Вполне себе пойдет, если он мне выпадет. Гризи, вот он мне нужен, при том, что его обычная карточка у нас на позиции оттянутый форвард. Он получает центральный нападающий, и мне кажется, на оттянутом форварде у него рейтинг будет больше. На этом аккаунте у меня есть Атлетика, поэтому я хотел бы его поймать. Лаутаро, как всегда, хорош. Вот рейтинг 94, блин, ну я не знаю, этим парнем просто дико приятно играть. Также я хотел бы обратить ваше внимание на голландца, который получил центрального полузащитника и стиль дирижер. Вообще, изначально он правый нападающий. И поэтому по сумме статов тоже нужно будет потом на PES-мастере посмотреть. Сейчас он еще не обновился, и потом я в Телеграме, конечно же, опубликую. Мне кажется, на правом нападающем, на атакующем полузащитнике у него рейтинг будет побольше. Ну и просили вратаря в кепке. Вот вам вратарь в кепке. Часто реально пишу в комментариях, блин, Морж, вратарь в кепке в фифе есть, а у нас нету. Ну, вы же не уточняли, кого вы хотите, да, вы хотели Яшина, а будет Хендерсон, ну вот такие вот дела. В кепке, Konami прислушались, Konami выполнили. Ладно, 4 пака у меня открывается, 1 бесплатный и 3 за денежку, так сказать. Надеюсь, хороший улов мне сегодня выдаст. Ну и завтра, конечно же, надеюсь на хороший улов по эпикам. Что ж, Гризи с первого же пака просто шикарно. У меня Атлетика на этом аккаунте, все, я уже доволен, за бесплатку я забираю нужного мне игрока. В принципе, на этом аккаунте у меня еще Ювентус. Он как бы собран, он как бы прокачан, но просто статы еще не раскиданы. То есть я прокачал всех игроков, но пока еще не знаю, под какой стиль я хочу его прокачать. Так что Рабьё, в принципе, тоже был бы достаточно неплох. Ну и, там, не знаю, Дембеле и кого еще? И Лаутаро, и было бы прям вообще замечательно. Италия, кстати, может быть сейчас либо Лаутаро, либо Рабьё, почему бы и нет? Какая там форма Рабьё? Да ты шо, по-моему, у меня сегодня мой день. Просто 2 открытия, 2 игрока, которые мне нужны под фулл составы команд. Естественно, ребят, фулл составы команд мне нужны для матча Лиги Чемпионов. Вот как я Барселона, Бавария выкладывал. Мне кажется, интересный формат. Да, смотрят его не так уж сильно хорошо, как те же паки. С другой стороны, мне самому нравится такой контент, мне нравится комментировать матчи, это прикольно все выходит, поэтому в любом случае я буду такие матчи продолжать.
Третий пак. Ну что, Дембеле и Лаутаро. Давайте забираем Дембеле и Лаутаро и расходимся. Нет, английская лига. Может быть, не до Яшина мне дадут. Нет, второй номер. Это Трипье. Это Трипье, как я его называю, трипер. Ну, если просто в тупую читать фамилию, это явный трипер. Чтоб не поймать трипер, это был бы не Покопанинг. Да, не самый лучший защитник. Кстати, тоже когда-то играл в Атлетико Мадридском, если я не ошибаюсь. В общем, почти. Ну и последняя попыточка. В принципе, я уже доволен. Мне все равно, кто мне сейчас выпадет. Но хотелось бы Лаутаро или Дембеле. Почему бы и нет? В какие-нибудь составы в любом случае они бы стали. Испания. 5 звезд, давай, Дембеле, давай, бело-синяя, красно-синяя форма. Красно-синяя, как заказывал, почему бы и нет. Отличное настроение, отличный покопанинг, у меня вот реально с этой командой недели прям все хорошо. Эх, если бы мне с прошлой командой недели Шупомотин выпал, под Баварию он мне прям нужен. Но он, зараза, не выпал. А тут... Прям все отлично. 2 игрока под клубы, которые я собираю. Дембеле. Ну и трипер. Ладно, трипер это не смертельно. Трипер вылечим. Так, давайте сразу. Так, где мой Атлетико Мадридский? Вот он, мой Атлетико Мадридский. Вот так вот выглядит моя команда. И 94-й Гризи становится вместо 94-го Гризи. Но тут он становится 96-м, потому что сыгранность. Вполне себе неплохо. По копанингам я доволен. Пиши, открывал, не открывал, что тебе выпало. С удовольствием порадуюсь с тобой, потому что я сейчас сам радостный. Либо посочувствую, если выпало тебе действительно плохо. В общем, как обычно. Все полезные ссылки в описании, в закрепленном комментарии. Переходи, подписывайся, узнавай новости, ну и все дела. На этом прощаюсь, ребят, эпики завтра. Как всегда можешь, как всегда. Пока-пока.